Добрый вечер, дорогие телезрители. В эфире национального телевидения программа «Один из нас», которую вот уже который год веду я, журналист Дмитрий Аргунов. Очень отрадно, что сегодня есть возможность вернуться к первоначальному варианту, к истокам, скажем так, программы «Один из нас», когда можно было поднимать любые вопросы, касающиеся обыденной жизни нас с вами. Следующий год объявлен годом консолидации в республике. И в конце года, минувшую пятницу, я был приглашен на встречу главы республики с представителями интернет-сообщества. Очень жаль, что мне не удалось в полной мере, скажем, там поприсутствовать, но мне очень понравился формат такой, который был задан. Это была генерация идей, обсуждение вот этих проектов, которые могут реально потом повлиять на улучшение жизни в нашей республике. Ну и, конечно, одна из ключевых тем, это была тема Ленского моста. И сегодня мы с участниками той самой встречи попробуем обсудить итоги вот прошедшей встречи. Ну, на самом деле, вот формат форсайта, обращусь, скажем так, людям закаленным, он нетрадиционный для вроде таких формальных встреч руководства республики с представителями общества. Да? Все-таки вот форсайты, вот я научился недавно слову форсайт, и я очень часто буду сейчас использовать вот это слово форсайт. Да? Форсайты, они на самом деле, они, ну, очень полезно. Вот вспомним ту же игру министра, которую тут не ругает, как, только ленивый. Да? Вот эти мозговые штурмы, генерация идей, обсуждение вот этих проектов, я думаю, очень, на самом деле, подходящий формат именно для того, чтобы выдвинуть, на самом деле, консолидированное мнение для дальнейшего, скажем так, распространения общества. Давайте вот как организатор всего этого движника, всего мероприятия, Маргарита, у нас в начале краткое слово. Хорошо. Добрый вечер, уважаемые. Достигли ли вы цели? Да, мне вообще как организатору очень отрадно слышать, что формат понравился, и вообще очень такая колоссальная обратная связь была. Но все-таки форсайтом называть наше мероприятие это громко сказано, потому что форсайт он позволяет заглянуть в будущее, чего мы все-таки не успели. Я думаю, что к форсайту мы все-таки вернемся. Это все-таки была такая экспресс-стратегическая сессия в очень краткие такие сроки, но несмотря на это, что за 2 часа, да, вот, еще час с главой, вот это обсуждение, за 3 часа мы действительно достигли многого, проработали проект, и самое главное, это была вовлеченность. Ну, я думаю, ребята дальше сами расскажут. И честно скажу, что мы волновались, потому что мы не знали, как зайдет вот этот формат. Мы отошли от традиционного вот этого предновогоднего чаепития, да, такого с вопросами и ответами. С вопросами и ответами, и предложили такой некий новый, и классно, потому что здесь была действительно синергия, была действительно консолидация, и как бы мы проговорили не попусту, это были не слова просто в воздух, да, и я знаю, что многие уже, можно сказать, даже и объединились для решения, да, вот каких-то своих задач, проектов, вдохновились, и от этого будет результат самое главное. На самом деле, я думаю, что здесь стоял вопрос качество передающего звена, да, то есть одно дело обращаться через СМИ к народу, да, а другое дело, когда сами представители народа, то есть являются носителями вот этой идеи. Вот это, я считаю, очень такой выигрышный момент. Да, Дима, тебе рассказывать о том, что у нас информационное поле меняется практически ежесекундно, да, и блогеры у нас, которые здесь сейчас находятся, это уже не просто даже лидеры общественного мнения, да, это, можно сказать, такие прямые каналы доставки информации. А какой она будет, качественной, количественной, это уже зависит от самих ребят, от их уже ценностей и сопричастности. Давай я тут не буду называть всех ребятами, да, я вот по старшинству, скажем так. Да. Николай, вам что больше... А еще друг. Мы ровесники, на самом деле. Что вам больше всего понравилось вот, в прошедшем мероприятии? И какая польза, как вы считаете, может идти целому народу посредством нас с вами? Ну, даже не знаю. Самое главное, что я смог, наверное, вынести из этого вот общения, что Арсений Сергеевич
готов к общению, несмотря на то, что я, ну, наверное, третий год как бы встречаюсь с ним, предновогодние вот эти встречи, да, но на самом деле раньше как бы это было традиционно, просто как люди со своей болью шли к нему, и он по мере возможности либо удовлетворял их желания, либо нет. А тут, мне кажется, у него есть запрос на другой, более высокий уровень общения, чтобы мы все, может быть, не только вот эти вот интернет-сообщества, а весь народ смогли каким-то образом сделать что-то весомое, реальное для развития нашей республики, ну и вообще в контексте Дальнего Востока. В контексте России, Дальнего Востока. К новым, скажем, персонажам нашего вот, темного пула. Дмитрий и говорил, вот вам что было интересно и что полезного вы для себя могли вынести, и что поставили во главу угла из прожитого? Ну, для меня это было в новинку, как и для Дмитрия. Я не знаю насчет Лены, она первый раз это пришла, нет. Вообще понравился процесс общения, когда Александр Сергеевич пришел. И разработка именно идей, подача идей с такими профессионалами своего дела. Очень понравилось, как люди изъясняются и как уметь подать. Ну, в принципе, я, наверное, научился, да, в какой-то мере, как подавать мысли и как работать в будущем с населением. Такая группировка, которая помогла бы мне в будущем с людьми, она действительно будет важна для того, чтобы какие-то идеи были предотвращены в жизнь. Вот Владимир, будучи модератором на том вечере, очень хорошие подсказки мне давал. Я, в принципе, если честно, да, вот первый раз на таком мероприятии, соответственно, мне были нужны подсказки. Более-менее я справился с этим. И с Алексеем Басалаевым мы предложили, конечно, под его предводительством мы предложили такую тему, в которую сам вошел, как-то так уже с мыслями сориентировался. И думаю, да, вот это очень хорошая идея. И, в принципе, мне, как молодому, наверное, специалисту в этой области, понравилось именно делегировать на такой высокой почве. И сейчас наша задача, наверное, с населением путем интернета, социальных сетей донести, что очень положительное вот это вот направление Александра Сергеевича и всех нас скоординированно донести мысли в одной группе, чтобы это было с положительным обязательным результатом. Вот. Дмитрий? Ну, я несколько раз был на подобных встречах. Форсайт-сессия, сейчас такое модное слово есть. Прошла вот последняя наша встреча с Александром Сергеевичем. Я попал в категорию, мы разделились по категориям, по возрастным, естественно. У каждого блогера есть своя аудитория, у кого 18, 20 и так далее. Достаточно просто в своих соцсетях посмотреть мужчины, женщины, возраст их, это, и уже можешь понять, в принципе, какая публика тебя смотрит, читает или слушает. Мы с Еленой попали в категорию 18+, до 35, это получается 18-35 лет. Люди, которые нас слушают, читают. И мы сошлись во мнении, наверное, да, или как это можно сказать? Что у нас проблема, проанализировав ситуацию, мы решили, ну не решили, поняли, что у нас проблема молодежи – это отток населения. То есть много молодежи уезжает в центральные города, в другие страны и так далее. И что нужно для того, чтобы наша молодежь хотела здесь оставаться, развиваться? Мы решили, что нужно запустить запустить создание общественных пространств по всей республике. То есть это красивые скверы, красивые парки, красивые общественные места, где могли бы люди, не только молодежь, вообще в целом, люди развиваться, то есть и заниматься какими-то интересными делами. То есть это может быть и мастер-классы, и развитие там в разных направлениях совершенно. И, допустим, я вот сама молодая мама, и понимаю, что у нас в городе очень сложно гулять с колясками. У нас даже нет комнат матери и ребенка, я всегда это повторяю. Но это действительно очень неудобно для проживания в городе. То есть во всем мире это уже нормально, когда есть комната матери и ребенка, когда есть пешеходная дорожка, когда есть велодорожка. Но, к сожалению, у нас этого нету.
И вот нужно именно сейчас заниматься развитием общественных пространств. Вот этот негативный процесс, когда население Дальнего Востока потихонечку уменьшается, да, он не только же, наш регион, скажем так, крупнейший, но, скажем, здесь меньше всего населения. Поэтому, когда уезжает твой сосед, когда уезжает твой однокурсник, одноклассник, да, это видно сразу, ты ощущаешь. Так, это не так, как, допустим, в более крупных городах, где, подумаешь, там кто-то уехал, подумаешь, 20 человек уехали, да. А тут же нехватку, допустим, Владимира Мосова я почую буквально через час. Если он скажет, что мне с моими мозгами инженера тут не место, и рванет куда-нибудь в Силиконовую долину. Спасибо, Дима. Не, я серьезно. Но как вот противостоять всему вот этому процессу, да? В том числе вот здесь всплывает основная тема. Это в том числе вот и ценообразование в городе, да? Это и недоступность каких-то благ, которые, допустим, жителям того же Новосибирска для них привычны. Почему у них есть, к примеру, Икея, у нас тут нету, да? К примеру. Но большие какие-то гиганты, крупные моллы и так далее придут в наш регион только в случае, если будет нормальная инфраструктура, в том числе и транспортная. Я считаю. А так сидеть, я извиняюсь, 6 месяцев отрезанными от мира, да? И потом сетовать, а почему у нас на 40% дороже молоко? Ну, может быть, противостоять все-таки не нужно, пусть какие-то талантливые люди уезжают. И А по мне так где родился, там пригодился ли? Нашу республику, но вот удобство все-таки для жителей, которые хотят здесь, остались, надо все-таки делать удобство, и мост нам уж точно нужен. Ну и нельзя забывать о студентах, которые уезжают. Допустим, вот я работаю в школе, все мои выпускники желают уехать отсюда. Я никого не призываю, я просто говорю, как есть. 80% хотят поступить в центральные города и уехать навсегда. То есть для них поступление – это шанс уехать. А чтобы они приехали, они ведь должны видеть, что в республике происходят изменения, инфраструктура развивается. Тот же самый Курулур, если я правильно произношу, молодежь постоянно туда ездит. Но это же ведь проблематично, согласитесь. Паром, мост, ничего у нас инфраструктура не очень развита. Молодежь хочет куда-то съездить и не может. И получается, мы только вот на этой стороне, где город Якутск, все обитают, все это приедается, и молодежь говорит, здесь же ничего не развивается. И поэтому это очень важно, когда инфраструктура есть. Западнее только Мирный с его алмазами, да, и о том, что же нужно изменить, мы поговорим сразу после рекламной паузы, которая неизбежна, как всегда, на канале НВК Саха. Реклама. Мы продолжаем сбор мнений участников встречи главы республики с представителями интернет-сообщества, которое, произошло нынче слегка не так, как всегда. Не в форме чаепития там, с вопросами и ответами, а в виде генерации идей, которые могли бы изменить жизнь не только у нас в республике, вот, Повысить уровень жизни нас самих. Нас самих и всего Дальнего Востока же. То есть есть сайт, направленный на генерацию идей На прием, наверное, скорее всего, предложений от населения, которые сами проживают на Дальнем Востоке. То есть у нас сейчас с вами у всех есть возможность зайти на сайт dv2025.rf и внести любые, то, что вас волнует, какие у вас есть идеи, если вы считаете, что они нужны именно Дальнему Востоку, то нужно туда отправлять, и чем больше будет резонанса, чем больше будет обращений по этой тематике, тем есть большие шансы, что это войдет в программу развития Дальнего Востока. Но это не сбор петиций типа Change.org и так далее. Нет. Это вполне работающий механизм, типа one-click, да? Можно сказать, что... В очень большом масштабе. Да. Это предложение, Я, кстати, получается? сегодня заходила на этот сайт, и 15. там пока по мосту всего было 4 или 5 предложений, мое в том числе. Вот, Алексей, ты отправлял Мало. заявку, да, репост делал, там 15 или 17, да, всего? Да, было? очень обидно, что Такая почти- от нас очень низкая активность на этом сайте. Другие регионы там показывают гораздо более высокую активность. И может сложиться впечатление, если смотришь из Москвы, что в принципе в Якутии минус. все хорошо, у них проблем нет. И мост Они этот ничего не нужен. пишут, ни на 5 что не человек жалуются. написало. Зачем им там выделять федеральные деньги, зачем им строить мост, развивать инфраструктуру. Поэтому я считаю, что очень хорошая идея консолидации, то, что
правительство у нас идет по административной стороне вопроса, там работает, да, внутреннее, административную работу ведет, но население должно громко выступить в интернет-пространстве, вот писать заявки, писать в WhatsApp, писать в социальных сетях, для того, чтобы в Москве увидели, что нам нужен и мост, и инфраструктура, и развитие, и все, что сейчас делается. Потому что если мы будем молча сидеть и терпеть, да, весь этот холод, неудобства и так далее, мы так еще Да, всё можем Так и 50 лет будет. сидеть. в таком Инициативу, состоянии. в принципе, надо брать самим, таким же, как и мы. Обычное население, и президент возьмет свои какие-то бразды правления. А мы, для населения обязательно положительный результат должен быть именно в этом направлении. Все сообща, все вместе должны, вот как Алексей, например, делает репосты, я также должен делать. Обычный человек также, в принципе, мой друг, там, одноклассник, все могут, в принципе, репосты сделать. Инстаграм — это такая вещь доступная, что все каждый день там сидят. Ничего такого сложного нету. Написать, чтобы там сверху посмотрели. Да, якутянам, оказывается, эта проблема О, нет, очень ну нужна. а где гарантия того, что там сверху посмотрят именно мой Инстаграм, к примеру, да? То есть механизм на самом деле он такой, слегка рандомный, да? То есть повезет, не повезет, ну увидит, не увидит. Посмотрит, не посмотрит. Тем более, значит, Не-не, нужно ну сайт прокачивать. вот этот, сайт Здесь сайт сайт ДВ-25, его-то Инстаграм, точно будет. Да, его Да, точно да, видят. сайт. Поэтому это на самом деле реально работающий Инструмент. должен быть механизм, в отличие от всяких change.org и так далее. Собери петицию там против того, чтобы рвали подснежники. К примеру, там и такие были. Так, Туяра вот молчит очень скромно, да, хотя давайте близнецу моему слово дадим. Я теперь близнец, да? Да. На самом деле, вот та встреча, которая прошла, хочу сказать, что основное, да, то, что сначала тут, наверное, не все зрители понимают, это то, что собрались представители интернет-сообщества, блогеры. И самое главное, что у всех разная аудитория. То есть мы поделились, у всех разные подписчики. Какого-то блогера волнуют темы там материнства, кого-то красоты, спорта, там вопросы инвалидности, вопросы развития местного производства. Это вот наша группа, например, была, да, вопросы экологии. То есть это были все, мы все были разные блогеры, то есть у каждого своя аудитория, свои подписчики. И вот то, что мы все собрались и представляли свои проекты, объединившись по группам, это самая прямая связь населения с... Мы, блогеры, попытались донести до Айсена Сергеевича свои проекты, которые основываются именно на тех высказываниях наших подписчиков, на их реакцию на наши сообщения, которые мы выкладываем, да, какие вопросы их больше всего волнуют. То есть это было первое, то, что обеспечивается обратная связь с населением, да, то есть как бы с интернет-активными пользователями. И второе, это то, что вот мы смогли, все сообща думали, какая идея может консолидировать население для того, чтобы наша республика в составе Дальнего Востока развивалась. То есть и в этой связи хочется сказать, что мост, он как бы в начале среди наших выступлений почему-то И не звучал. не звучал. Вот что меня удивило, потому что задача была поставлена то, что волнует в первую очередь наших подписчиков. Это были абсолютно разные темы, но темы моста, к сожалению, не было. И вот потом, когда мы уже все собрались, мы на самом деле поняли, да, что мост, он на самом деле является темой, которая может объединить всех жителей республики. Ну, есть, конечно, противники моста, без этого никогда не бывает, то есть есть там, звучат голоса, но все-таки, да, если вот так подумать, какая общая большая идея есть у нашего населения? Да, конечно, мы все там блогеры, у нас там у кого-то производство, у кого-то там темы свои, там доступная среда, у всех наболевший вопрос, но основная тема, вот в начале, когда нам было сложно некоторым сформулировать свои идеи, все наши подписчики хотят жить хорошо, качественно. И все хотят, всех волнует вопрос денежный. Это нельзя отрицать, да, что все хотят жить в достатке. Но это, это мерило такое уровня Да. жизни, да? А вопрос моста, к сожалению, не все понимают, что имеет прямое отношение к нашей потребительской корзине, к стоимости нашей потребительской корзины. Как это сказывается? Во-первых,
все, кто находится здесь, в городе Якутске и пригородах, да, все крупные предприятия, мелкие, все абсолютно, к сожалению, у нас очень огромная зависимость от завоза, Дороги да. от зимника. Мы 6 месяцев, все предприятия, 6 месяцев мы отрезаны от завоза. То есть это осенью 3,5 месяца и весной 2,5 месяца. Мы завозим сырье, материалы, продукты питания, товары, стройматериалы, все с учетом того, что мы вынуждены кредитоваться на 6 месяцев больше для того, чтобы обеспечить 6-месячный товарный запас. Вот эта вся кредитная нагрузка, она закладывается в стоимость товаров, которые появляются на прилавках города Якутска. Это первое. Во-вторых, это высокая стоимость транспортных расходов. Они все тоже закладываются в стоимость товаров. И в-третьих, эти все товары, сырье, материалы, которые привезены, мы вынуждены их где-то хранить. Зачастую на отапливаемых складах. То есть мы содержим эти склады, мы содержим кладовщиков, мы содержим логистов. То есть получается, что все эти затраты, они вкладываются в стоимость потребительской корзины. Будь покупаем мы молоко, покупаем мы мясо, покупаем мы кока-колу ту же, да? Все, что мы покупаем в магазинах, стройматериалы, все. Там лежит стоимость отсутствующего моста. То, что мост мы это вынуждены... народная наша мечта сейчас, Да, на данный момент. то есть получается, вот Министерство экономики посчитало, если бы был мост, экономия на семью из 3 человек была бы 6 тысяч рублей в месяц. Это в год сколько получается? 72 тысячи рублей. А есть многодетные семьи. То есть получается, что каждый из нас реально, он заинтересован, по идее, напрямую, своим кошельком заинтересован в том, чтобы этот мост был. Короче, у меня будет денег больше, да, если мост Да. будет. Да. Ну, то есть я... У тебя будет развлечений больше. Я перестану покупать молоко за 78, буду платить 65, и цепочка вся дальше идет. Да. Да. Кинь молодым, скажем так, замануху в виде Кока-Кола 2-литровая не 98, а 63. Доступного кириллюра, Да, как сказал кстати, Дмитрий. Отличная идея. Это же, нет, на самом деле, вот каждой группе населения нужно подходить с всего, скажем так, проблемами. То есть съездить к родным, раз, посетить больше мест, два, я не знаю. Ну, еще кучу. На самом деле, вот сейчас же мы начали активно это обсуждать после, мне кажется, пресс-конференции Владимира Владимировича, когда наш якутский журналист задал этот вопрос. И вот сейчас все это обсуждаем, да? У И населения- на самом деле, пару лет назад, по-моему, мы тоже об этом говорили, но потом все как бы... Да, мост он Замок. всегда как бы на слуху, всегда эта тема резонансна. Сейчас, мне но кажется, надо сейчас, поднимать действительно, этот мост, он не стал призрачной мечтой, Да. он стал теперь народной надеждой. И Пока еще благодаря... нет. Пока вот мы только начинаем это. Нет, Но это надежда, нет. Сергеевич же Арсений Сергеевич, четко он идет правильные шаги со стороны своего как руководителя. И здесь, конечно, от нас, от населения нужна вот поддержка именно в резонансе, не замалчивание. Правильно Алексей Вот заметил, у Алексея, что на можно этом сайте у нас Алексей, пока нет добавите, да, активности. вот, наверное, ну и Лена тоже, да, в Инстаграм. У населения уже складывается неправильное представление о том, Да-да-да, я что об с этом пресс-конференции Владимир Владимирович Путин сказал, что уже все, моста не будет. Это абсолютно не так, то тогда этого движения не было бы. Он такого не говорит. Арсений Сергеевич бы, например, такой бы встречи по мосту, наверное, и не организовывал. Он какой год изучил? 2024 же, да? 2024, да. 2024. В 2024 мы уже будем гулять. Это Антон Жандоров озвучил, а намного раньше. Намного раньше, возможно. Просто сейчас нужно там было донести до людей. 2024 мы должны все пройти. Уже Да, пройти. пройти, Мы уже. консолидироваться Арсений должны Сергеевич. и по мосту в 2024 году должны проехаться. Даже правильно. Если бы вот при таком раскладе, когда все это получится у нас, вот это общее движение этого плана, Так- тогда, да, в принципе. Так вот, почему я созвал, да? Не секрет, что аудитория НВК Саха — это сельское население, это сахаязычное, которое очень любит социализироваться, да? Нет бабушек активнее, те, которые в совершенстве владеют WhatsApp и так далее. Нужно сделать так, чтобы, услышав, вот там те-то люди стояли и говорили, что в случае, если мы сделаем репост такого, такое-то, у нас в 2024 году будет мост. На самом деле, частично это же так. Частично это так. Если каждая бабушка в дальнем селе проснется, будет сыпать репостами и так далее, все равно вот этот вот электронный фон, он где-то отразится.
А еще будет лучше, если мы направим на правильный адрес ДВ-2025, и пусть они там напишут. Мосту должны обязательно построить. После рекламы сразу мы вернемся. И у нас, несмотря на перерывы, продолжается обсуждение, как же мы круто заживем, когда в 2024 году мы все пройдемся. Все. То есть построят его, может быть, чуть раньше, и к 2024 году буквально все население республики пройдется по Ленскому мосту. На самом деле, ну, многие скажут, а что вы там шкуру неубитого медведя делите там и так далее, и так далее. Но у меня очень такой логический вопрос. Почему у нас население тысячами выходит на митинги, подписывают всякие петиции против строительства любого промышленного объекта? Почему? И при этом, ну, не знаю, пока вот, как Алексей говорит, там 17 или 15 человек отписалось на этом сайте, да? Меньше. Да. Меньше. 5. Можно я скажу, что я об этом думаю? Да, как культуролог. Да, как культуролог. Я думаю, что дело даже не столько в мосте, а в том, что наконец-то в нашей республике власть начала вот именно консолидировать общество для достижения общих каких-то задач. Вот это мне очень лично нравится как блогеру, потому что раньше каждый блогер по-своему там вот говорил, купил инвалидам квартиру, да, победил там. Я там ездил в автопробег там против этого загрязнения Вилюя там сам на свои деньги, да. Другие блогеры, вот кто-то там занимается там больницами, тут еще какой-то благо. Ну, в общем, каждый по-своему, мы каждый хотим какую-то пользу принести родной республике, но республика, власть нас как бы раньше не особенно и слышала, и не хотела видеть. А тут нас всех собрали, спросили, что мы хотим, и попросили у нас помощи, чтобы мы собрали свои аудитории и направили свои силы как бы точечно в одном направлении. Ну вот сейчас это задача мост. Мост будет построен, может быть, мы еще какие-то задачи можем решать, да, таким образом. Вот это мне нравится. Потому что, когда мы все в разные стороны, вот когда нет этой консолидации, каждый что-то в своем этом пытается что-то делать, а такого качественного роста нет. А сейчас мы можем, вот власть и общество наконец-то может объединиться и чего-то добиться. Конечно, разногласий много, я лично много чего там критикую и так далее, но даже здесь я вынужден признать, что вот здесь нужна консолидация для того, чтобы, ну мы не должны быть на зло маме уши отморожу, да, лишь бы быть против и делать против только чтобы на зло, да. Вот здесь надо отбросить, я считаю, какие-то вот эти свои там личные там взгляды, там убеждения, и вот здесь нужно нам всем собраться вместе и поддержать эту идею. Владимир. Помните, был момент, когда мост должны были, ну, первый раз будировался, это было 5 лет тому назад, да, по-моему, если не ошибаюсь. Примерно. Да, и народ воспринял. Он подхватил идею, это первый раз об этом говорили, и как-то немного он, возможно, обжегся, когда сказали, что проект пока что завернут. Сейчас идет второе возрождение, и у людей, у республики, наверное, да, в целом, у каждого жителя Якутии есть такое мнение. Мы об этом уже говорили, об этом должны все знать. Там уже все. Да, но поверьте, на самом деле, то, что вот и Александр Сергеевич об этом говорил, да, то, что знаем мы, не обязательно знают там. Да, волна была, утихла, ну, значит, не так уж нужно, наверное, да. То, что мост кому-то не нужен, ни один человек в Якутии, наверное, не скажет нет. Ну, там пару человек соберется, но это их личное мнение, да. Тут абсолютное большинство будут говорить, да, мост нам нужен, с моста начинается очень много, это же дорога все-таки, да, комфорт, передвижение, время, безопасность, цены, да. Но цены, они рождаются из временных. На самом деле нет, есть, да, самый главный параметр в жизни человека — это время, наверное, да. Любая цивилизация, когда начинается, начиная от римской, заканчивая всеми, которые вот в мире процветали, они первым делом дороги делали. Все дороги ведут в Рим, там Гитлер их строил, да, Сталин готовился к войне, тоже инфраструктура. То есть дорога — это жизненно важный и очень, ну, такой элемент, который делает комфорт и временные промежутки наименьшими. Здесь якутянам надо, наверное, вспомнить, что он действительно нам второй раз нужен. Ну, со второй попытки мы, возможно, можем его реализовать, и это может случиться в определенный короткий период до 2024 года. Это очень важно понять, и надо второй раз, ну, действительно собраться, консолидироваться, да, и вот через соцсети, пусть там другой момент, распустить это так же быстро,
его необходимость. Как распустили вот выступление Владимира Владимировича, да, когда мост не будет, все подхватили, и по всем WhatsApp-группам пришло. Почему они негатив так очень быстро У цепляются? нас это есть. к Психология сожалению. такая у людей. Тут психологи ответят лучше, да, там есть несколько ну, таких объяснений, возможно, да. А когда нужно собраться, вот как вы сказали, да, когда мы выходили, ну, население республики собралось и вышло против какого-то мегапроекта, они спасали, ну, будущее, да, там, детей, получается, за то, что надо выйти. Здесь тут надо тоже так же, скорее всего, подать, да, что даст нам мост. Вот эти ключевые точки и сбор, вот каждый через свою экспертизу, да, получается. Что даст твоим подписчикам, да, Лена? Георгия, ну, да. Ну, у всех есть свои подписчики, и правильно подать информацию. Только тогда люди, когда за день вот их ёкнет, да, да, действительно нужно, вот как про цены сказали, да, предпринимателям это довольно важно, мне кажется. Но кроме тех, которые занимаются воздушными подушками, да, и паромами. Но из двух выбирать приходится большинство. То есть мост как консолидирующая идея, это прекрасная идея, да? Как консолидирующая всю республику идея, которую, ну не со второй попытки, да, с третьей, наверное. Все-таки вспомним товарища Штурова, который еще в нулевых Да, это годах... намного более чем 5 лет назад, это, наверное, почти 20 лет назад. Не-не-не, это Всё-таки, ну, Штуровская была, а потом, 15 лет назад, то есть. потом возвращались лет 5 назад, и потом сдвинули на Керченский мост, скажем так. То есть уже же проект, ну не проектно-сметное, а изыскания вот эти проводили и так далее. То есть Нет, ну Поэтому при народ- Штырове-то мы просто сидели и наблюдали, удастся ли Штырову построить нам мост. И мы сидели, смотрели газеты и ничего не делали. Сейчас есть Когда возможность... не было WhatsApp. Да, и не было ни WhatsApp, ни интернета. Сейчас есть возможность самим включиться в эту. Вот в этом принципиальная разница вот этой компании Алексей новой. тогда И читал населению газеты главное и смотрел объяснить, как телевизор. это будет работать, если вот, как вы сказали, сайт, да, если мы там будем оставлять заявки, и, соответственно, будет просмотр, например, проблем по республике. может, попросим режиссера набрать русскими же буквами ДВ 25.рф. Да. Да, и пусть во всем протяжении нашего эфира вот этот адрес стоит, то есть прямо русскими буквами ДВ, все вместе 2025.рф. И да, каждый из нас, можно я продолжу, да? Каждый из нас сейчас, вот и зрители, мы сами должны понимать, что то обращение, которое попадет на сайт с призывом о мосте, это будет такой кирпичик каждого из нас, который заложил в строительство этого моста. Это одно обращение, один репост, любая как бы публикация, это и есть те кирпичики, из которого мы строим. ну, причислять себя к мостостроителям как-то это... Не, хорошая аналогия. Не, хорошая, да? Да, Ну, как инженер хэштег есть у говорит, нас Ленский мост, который вот по итогам, кстати, встречи, он появился, и хэштег тоже существует, как и сайт, и я думаю, что все в наших руках. Вообще, согласно Конституции, в любой точке Российской Федерации человек имеет право получить медицинскую помощь, получить образование, связь иметь там, да, и Получить точно мост. так же человек имеет право иметь качественные коммуникации. То есть это наше конституционное право на самом деле. И мы должны получить то, что нам причитается по закону. Мы даже не считаем, сколько всего Якутия там за всю эту историю отсюда было каких богатств вывезено. Нет, да? Асиль Сергеевич, Но на мы самом должны деле- нынешние Вопрос наши не права в вывозе защитить. богатств, правильно, как говорится? Тут Не, наверное, ну если, не не, ну это очень дорогой богатство. проект просто. Это очень дорогой Да. проект, и противников очень много, потому что несколько людей у нас живет мало, а проект очень дорогой. Вот в этом проблема. Маргарита, правильно же написан адрес у нас на мониторе, да? Да, правильно. dv2025.rf. Да. Да. Каждый житель республики абсолютно без никаких там предубеждений и так далее, заходите по этому адресу, пройдите простую регистрацию и напишите свое, пусть коряво, хоть как, напишите свое пожелание, свое мнение, почему это может Ленский мост обязательно должен быть построен. Я думаю, это под силу всего, начиная от школьника и заканчивая, что там? Это у меня заняло сегодня всего 3 минутки, и я написала Да, этот пост. регистрация и обращение у Лены Амосовой заняло всего 3 минутки. А адрес вы видите, и я, в принципе, еще раз говорю, глубокие старцы и молодые дети, воспитанники образовательных учреждений, пенсионеры могут зайти и написать. А, кстати, на якутском языке они имеют там право написать? Да пускай. По идее, имеют же право. Имеет, да. Государственный. Я еще чуть-чуть хотел добавить, да. Тут главное осознание того, что не то, что все люди не знают, что мы там хотим
мост, да? Мы это все прекрасно в Якутии знаем, мы должны в это свой кирпичик ставить. Самое главное понимание того, что у нас конкурентов много, у нас нету противников. У нас есть конкуренты, другие города России, которые тоже по программе мостостроительства, или вот я точно не скажу, да, они Претендуют конкурируют, тоже, да. Они хотят там через Обь, через Енисей, да, через другие арены, Сахалин, да, тот же самый. Почему-то все думают, что Сахалин наш самый большой конкурент, но на самом деле не так, их очень много. И чтобы правительству и всем, вот, кто лоббирует эти интересы строительства моста, помочь, народ должен сказать, да, нам тоже нужно, и мы только за... На самом деле другие регионы не только Вся конкуренты, республика да, этого хотят. Владимир, а они еще и наши союзники. Потому что не только Якутия должна, я считаю, подключаться. И вот тут же правильно говорили, якутян везде много, да, в Питере, там, в Москве, в Саратовской, Калининграде, в Америке всяких. Пусть они проявят свой патриотизм, на самом деле. Да. Особенно те, кто в Америках. Особенно те, кто в Америках, да, и моим родственникам, которые остались там на левом берегу реки Лена, им обязательно жизненно важно нужно. На самом деле, это, кроме в шуток, Нью-Йорке как раз вот поможет. кроме шуток, ну, не знаю, если подключать, и другие граждане России тоже же имеют логику и видят. Столица, административный центр целого крупнейшего региона, да, Оторванный. оторван, натурально оторван, транспортно оторван просто. Буквально на 4 Да месяца. услышали бы они про билеты в 30 тысяч до Москвы, да? Это сам, причем дешевые. Не, я ужаснулся, когда у меня этим летом машина сломалась в Бестяхе. И в Бестяхе-то, оказывается, запчастей нету. Это Они нужно сидели. сесть на моторку, приехать в Якутск, здесь ездить по этим магазинам, найти запчасть, вернуться. А представляешь, люди живут в Амге, в Тате, там, в Чурапче, у них там что-то сломалась машина, да, и вот как они должны... И каждая мелочь, или человек дома делает ремонт, там у него там какая-то трубы пластиковой там нету, да, не нашел. То есть какие огромные вообще вот эти человеческие сложности люди испытывают для того, чтобы одну там деталь какую-нибудь найти от этой машины. Он Да, должен и там там- потратить кучу денег, времени и вообще своей жизни на самом деле на это. И это годами продолжается. И действительно надо к 2024 году Это только решить этот бытовые вопрос. такие. Да, это только ну, достойные. бытовые, а на самом деле, это же на самом деле еще и безопасность. Представляете, у нас сколько людей, десятками людей же у нас тонут, чтобы вот так вот перебежать через реку. И Или перебежать, машины. и моторки бывают, скажем так, ну, И опять же медицинская помощь. Конечно. не- Оторваны буквально обязательное на право полгода. гражданина, да? Но на самом деле резонов строить мост гораздо больше, чем противостоять строительству вот этого жизненно необходимого моста. И в 4-й части нашей программы, вот давайте мы сделаем такое маленькое анкетирование, что каждому из присутствующих здесь даст Ленский мост, который уже обретает реальные очертания. Да. Прям, знаете, кайф такой, собравшись вот исходной, родимой атмосфере программы «Один из нас», вступать, прервать кого-то, особенно там и так далее. Ну, короче, без регламента и так далее. Все-таки, вот, Маргарита, ты государственный служащий, тебе лично что даст мост? Тебе лично, как гражданин, да. Возможности, много возможностей. Возможности не только мне, но и всем, каждому. Алексей, вот будем считать, что мост стоит в Табаге, все. Не, ну я же лето провожу в Дайдунском наследии Мегина Кангаласского Луца, поэтому я за лето езжу, там, в неделю могу по 2 раза на пароме ездить. Поэтому лично я заинтересован просто туда, в этом мосте, я не знаю, как... Кровно, да? Кровно заинтересован. Скажу, Ну плюс Татта, Чурапча, там Амга, конечно. До того, говорит Алексей, ненавижу я паромы, что за возможность, скажем так, прокатиться по Ленскому мосту я очень много отдам. Николай. Ну, начну с того, что все практически мои родственники живут в Вилюйском регионе. Естественно, удешевление в 2-1,5 раза всех товаров, это для меня очень важно. Ну и культурное, поскольку я все-таки Википедия и все такое, да. Культурное, да? да, вот у нас же очень большое какое-то разъединение нашего якутского этноса. Илиненгер, Вилюйская группа. Мне кажется, что мост будет как бы символом объединяющим. Да?
и каким-то материальным такой вещью, которая просто увеличит связи между людьми. Даже возьмем браки, да, их, мне кажется, что станет больше. Рождаемость. Да, ну и, соответственно, и рождаемость. Короче, Можно я добавлю два слова насчет культуры, да? Что если говорить об этническом развитии, то ядро якутского этноса, оно же находится в центральной Якутии. Но у нас развивается западная Якутия, южная Якутия, там промышленность. А центральная Якутия, она якутское село, центральная, западная Якутия, они находятся под угрозой упадка. Вот если инфраструктуры не будет, будет упадок в якутском селе, и, соответственно, этническое наше будущее, оно тоже становится под угрозой. Вот этот резервуар культурный, да. мост, он нужен в первую очередь для развития вот этого центрального региона, где, собственно, ядро нашего народа живет. не только города Якутска, да? Да, не только город. Ага. Туяра. Ну, моя основная вот личная, как бы общественная мечта, скажем так, это чтобы местное производство в Якутии развивалось, да, как бы в городе Якутске, в ближайших регионах основная проблема вот это завоз сырья и материалов в ограниченные сроки. На это тратятся огромные кредитные ресурсы, огромные складские помещения. Вот поэтому я считаю, что если бы решился бы вопрос с мостом, это дало бы огромный толчок именно для развития местного производства и в перспективе выход на экспортные рынки. В данный момент, к сожалению, все тормозится из-за того, что у нас, во-первых, емкость рынка в городе Якутске ограниченная, да, то есть то, что производится. Туда вывести зимой, например, да, заречье вывозить в определенные нет возможности. То есть сначала бы производство у нас здесь обрело бы импульс за счет удешевления себестоимости сырья материалов, потом оно получило бы возможность круглогодично обеспечивать заречные улусы, ту же Южную Якутию вывозить, и потом уже в дальнейшем поехали бы как бы и на другие регионы активно. У нас просто я долго работала на производстве, сейчас работаю в сфере торговли и знаю вот эти моменты, да. Мы станем шире. Вот, Открытие. а вы замечали, например, зимой, что нет продуктов из-за речи, потому что завозить невыгодно ту же молочную продукцию, да, то есть в определенные периоды. Тоже некоторые виды молочной продукции, например, фермерское подворье. Замечаете, наверное, да, что осенью и весной ее не привозят. Вот сейчас, например, на продуктовом рынке какая ситуация? Закончилась Кока-кола у поставщика. То есть вот мы сейчас сидим 2-литровая перед Новым годом. Все начинаем затариваться этой Кока-Колой, потому что знаем, на складе закончится. А почему она заканчивается? А потому что, когда завозили летом, не рассчитали объемов. И поэтому вы можете даже замечать, в начале января в магазине очень оскудевает ассортимент товаров. Может быть, вы замечаете, но я всегда замечаю, что в январе, всегда в начале января очень маленький ассортимент продуктов. Это связано с тем, что основные дистрибьюторы завезли продукцию осенью, чуть-чуть не рассчитали, какие-то позиции вымылись, а больше привезти невозможно. Короче, Туяра, я понял. Хотите вкусно покушать, да? В том числе и заречную продукцию? Да. Давайте за мост. Дмитрий. Ну, я, наверное, буду говорить с точки зрения позиции молодежи. Молодежь мало интересует цифры, экономика. Это школьники, только вот студенты, первокурсники, они, у них чуть проще все. Им главное доступность путешествия по Якутии и доступность выехать из Якутии. Когда ты знаешь, что выехать очень сложно туда, то ты думаешь, возвращаться-то как-то дорого, сложно, может здесь и останусь, грубо говоря, так рассуждает молодежь. Молодежь чуть проще, они более свободные, чем мы, потому что они в другой какой-то среде выросли. Наверное, сейчас век глобализации, интернета. Поэтому главное это доступность уехать и приехать. Молодежь всегда говорит евротур, евротрип. Мировое путешествие. Но никто не говорит путешествуй по Якутии. А как путешествовать-то? На пароме драться? С кем-то ругаться, попасть в видео в группу Джики эту, значит, как тебя там колотит монтировка или машину твою разбивает. Молодежь, она хочет мира, путешествий, наслаждаться жизнью. С удовольствием любая молодая компания возьмет машину, поедет по Якутии. Это замечательно.
У молодежи должна быть свобода передвижения. И у любого гражданина, но я говорю сейчас исключительно о молодежи. И поехав на тот же Байкал, сможет вернуться обратно. Да. А если он поедет на самолет, билет очень дорогой, ЖД вокзала у нас нет, и опять моста нет, получается, железной дороги нет, конкуренции меньше, билеты на самолет стоят дороже. Люди ограничены в передвижениях, ограничены в путешествиях. А ведь вспомните, главная идея СССР была братский народ, и все ездили друг к другу в гости туда, сюда. А сейчас нас разъединяет вот эта инфраструктура, отсутствие инфраструктуры. Потому что самолет, к сожалению, дорого. Гаврил. Как ранее говорилось, это круглогодичная медицинская помощь. Это самое главное будет. Это уже летом можно будет выехать, провести какую-то там работу, да, именно сейчас с медициной для инвалидов маломобильных. Те же путешествия, как вот Дима сказал, машина, да, например, приехала, уехала, сели автобус, заполнили, уехали куда-то, да, свободное вообще. Необъятные путешествия, человек развивается. Вот для нас бы, например, вот такое вот было бы хорошее. Мобильность. Да, самое главное мобильность. Я прежде всего думаю, что это безопасность, потому что мне кажется, это дикость, что люди вот перебегают еще раз по льду, и бывают такие трагические случаи, да. А во-вторых, мы все очень любим говорить об экологии, и мне кажется, если будет мост, то с точки зрения экологии это будет намного лучше для нашей реки, нашей природы. И, наверное, ну, все-таки развитие будет. Мне кажется, если будет мост, да, Нижний Вестях и Якутск сольются как в один большой целый мегаполис. И будет развитие и там, и у нас. Владимир. Ну, последнее говорить, все сказали, со всеми согласен, да, тоже такие же приоритеты. Но как председатель общественного движения «Я инженер», конечно, для нас это строительство моста вызов, да. Самому интересно, как это все получится, как мы будем эксплуатировать, как строить. Довольно, очень даже не просто довольно, а огромный масштабный проект. Он всегда интересен, он всегда завлекает. А со своей личной точки зрения, у меня тоже добрая половина родственников живет в Заречье. Это укрепление родственных связей, можно сказать так. Каждый раз выехать, когда Это моста нет. человеческое счастье. Человеческое счастье, да. Вот просто. И тут, наверное, как пример, в один момент в Хангаласском улусе перестала уезжать молодежь. Они, вот помните, когда дорога построилась при Николаеве, очень много молодежи живут и работают с Хангаласского улуса, потому что они остаются с родителями, помогают и в то же время едут за заработком в город Якутск. И, ну, это вот дорога 100 километров уже не проблема. То же самое, я думаю, произойдет с заречными улусами. Я тоже, как гражданин республики, как якутянин, выскажусь, почему я за Ленский мост. На самом деле, это дико вступать в 21 веке, да, в конфликт с кем-либо. Я присоединюсь к мнению Дмитрия, да, когда я очень, ну, допустим, у меня машина, она фактически единственное средство передвижения, у меня нет второй гаража, там, я ее очень берегу, и на паром зачастую просто ограничиваешь себя, а давай-ка я поеду лучше на моторке, там, и там возьму такси и так далее. Ну, соответственно, расходы повышаются. Просто из-за того, что боишься. Ну, боишься, скажем так, поцарапать там, того, что тебя притирут куда-нибудь и так далее, и так далее. Вот эти конфликты, я думаю, что их станет меньше. Если меньше станет конфликтов, люди-то станут, да, люди-то станут добрее друг к другу. Пусть это звучит немножко по-мультяшному, да, но гав я за дружбу, да? И слово «заречный» уже не будет так страшно звучать. Это близко уже будет. Да, я согласен. Стирает границы. Вообще... От материка как раз отрезан Якутск, получается, да? Да. Не, на самом деле это отрезаны мы, а вот все, скажем так, про Самое главное, правильно говоришь, дружелюбие. Да, доброта. И как говорит, будет больше человеческого счастья, как Николай сказал, да? Будут больше ездить друг к другу, свататься, женихаться, будет больше семей, браков, детей больше станет. Ну, наконец, перевалим за миллионный рубеж, да? Наконец-то И перевалим. Для этого нужен я более чем Ленский уверен, мост. что мост будет ключевым фактором для этого, ну, исходя из слов. И как Владимир говорит, ну, просто когда человек счастлив, он же счастлив. Это счастье, это вещь такое. Я продолжаю. В чем измеряется человеческое счастье? Не в деньгах. Возможность увидеть своих родственников, там, я не знаю, в любой момент. Возможности там посетить красивые места, сфотографироваться и так далее.
Я не говорю, что там будет фонд только для селфи там, и так далее, и будет дешевая Кока-Кола. На самом деле, всех с наступающим годом, и пусть в 2019 году давняя мечта нашего народа о том, что будет построен через величайшую реку, через величайшую водную артерию, огромная конструкция, мост, в каком угодно виде. Да? Сейчас идет автомобильный вариант. Автомобильный мост через реку Лена, он станет на 1 год ближе к реальности. И мы, возможно, не дожидаясь 2024 года, все вот так дружной компании, взявшись за руки, во главе с Маргаритой, сможем пройтись по Ленскому мосту. С наступающим Новым годом. И пусть принесет вам побольше счастья. Увидимся.